Let's start. Shall I start? Сайстай Прабу, начинаем? Yes, Okay. Mataji, we can start. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavad Gita, Astis, Chapter 2, Text 51. Karmajam Buddhi. Mataji, I'm sorry, I think we're having Bhagavatam today. Oh, okay. Yeah, okay. Sorry, it's here only. I'll get it. 1, 2, 2. Бхагаватам же, да, у нас? Ага. I think we are in chapter 1, 2. 2, 2. Yeah. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayam udirayet nashtaprayeshu abhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati uttama shloke bhaktir bhavati naistiki mukam karoti vachalam pangum langayate girim yat kripatamaham vande Shri Gurum Dinatarinam. Okay, Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, Text 2. Yam pravrajantam anupetam apeta krityam vaipayano viraha katara ajuhava putreti tan mayataya taravo abhinedhus tam sarva bhuta hridayam munim anatosmi. Глава 2, стих 2. Шила Сута Госвами сказал: «Я в почтении склоняюсь перед этим великим мудрецом Шукадева Госвами, способным проникнуть в сердце каждого. Когда он, не пройдя очищение священным шнуром и обрядов, предназначенных для высших каст, покидал свой дом, чтобы принять отречение от мира, саньясу, его отец Ясадева, страшась разлуки с ним, воскликнул: «О, сын мой!» Но лишь деревья, переживавшие ту же боль разлуки, эхом откликнулись на возглас убитого горем отца. Комментарий Шрилы Прабхупады. Система... should I read the whole purport? Yeah. Система варны ашрамов предписывает ее последователям исполнение многих обязанностей, упорядочивающих жизнь. В соответствии с этими обязанностями, человек, желающий изучить Веды, должен обратиться к истинному духовному учителю с просьбой принять его в ученики. Священный шнур – отличительный знак тех, кто способен изучать Веды под руководством ачарьи, истинного духовного учителя. Шри Шукадева Госвами не проходил подобных очистительных обрядов, поскольку с самого рождения был освобожденной душой. Человек, как правило, рождается обыкновенным существом, а благодаря очистительным церемониям он получает второе рождение. Увидев все в новом свете, он в поисках духовного руководства обращается к духовному учителю, чтобы тот помог ему понять Веды. Духовный учитель принимает в ученики только искренне ищущего и дает ему священный шнур. Так человек становится дважды рожденным или двиджей. Обретя качество двиджи, человек может изучать Веды, а когда человек становится сведущим в Ведах, его называют випрой. Так випра, или опытный брахман, постигает абсолют и совершенствуется в духовной жизни, пока не достигнет уровня вайшнава. Уровня вайшнава человек достигает тогда, когда заканчивает свое обучение как брахман. Совершенствуясь, брахман обязательно должен стать вайшнавом, ибо вайшнав – это ученый брахман, достигший уровня самоосознания. Шрила Шукадева Госвами с самого начала был вайшнавом, поэтому ему не нужно было проходить через все ступени варнашрамы. В конечном счете цель варнашрамы дхармы в том, чтобы неотесанного человека превратить в чистого преданного Господа, вайшнава. Поэтому тот, кто стал вайшнавом и кого признал Уттама Адхикари, то есть вайшнав первого класса, уже считается брахманом, независимо от своего происхождения прошлых поступков. Шри Чайтанья Махапрабху следовал этому принципу, признав Шрилу Харидасу Такура ачарьи святого имени, хотя Такур Харидас родился в мусульманской семье. Итак, Шрила Харидас родился вайшнавом, и потому уже обладал качествами брахмана. Ему не нужно было проходить никаких обрядов.
Милостью вайшнавов любой низкорожденный человек, будь то Кирата, Хуна, Андра, Пулинда, Пулкаша, Бира, Шумба, Явана, Каса или человек еще более низкого происхождения, может достичь высочайшего трансцендентного уровня. Шрила Шукадев Госвами, духовный учитель Шри Суты Госвами, поэтому прежде чем приступить к ответу на вопросы мудрецов на Мишаране, Шри Сута Госвами выражает ему свое глубокое почтение. Hare Krishna. It's very something very important to note that before he started answering, he first paid his obeisances and thought about his guru, Sukadev Goswami. Здесь важный очень момент. Шри Сута Госвами, прежде чем начать отвечать на вопросы мудрецов и говорить, сначала выражает почтение своему гуру Шукадеве Госвами. And we see how the purpose of Varnashrama is, so many purificatory processes are there in the Varnashrama. We see what is the, it is not just a ritual, but it's got a purpose behind it. Здесь также упоминается Варнашрама. Варнашрама включает в себя целый ряд очистительных обрядов, и мы видим, что все эти обряды преследуют вполне определенную цель. And the first one is, for the boys from the three higher castes, they have to take, approach a guru and ask them to accept them as a disciple. Мальчики, принадлежащие к одной из трех высших каст, должны обратиться к гуру и стать его учениками. And then when he gives him the Brahminical initiation, sacred thread, then only after that he can start to learn the Vedas. И лишь получив брахманическую инициацию или священный шнур от гуру, ученик может приступить к изучению вед. So we see how it takes a long time. First of all, to learn the Vedas takes quite a few years. Очевидно, что это все тянется не быстро, изучение вед занимает много лет. And then he becomes a Vipra or a learned Brahmana. И в результате такого обучения человек становится випрой или ученым брахманом. And only when he comes when he comes to the Vaishnava stage, is he complete, self-realized. Совершенство самоосознания человек достигает только, когда он находится на уровне вайшнава. So you can see that being a Vaishnava is something very, very elevated. Из этого можно понять, что уровень вайшнава — это очень-очень высокий уровень. It is so rare to find Vaishnavas. Вайшнавы очень редки в этом мире. If you travel all over India, you will see that there are people who are following Vedic Vedas in different levels. Если вы приедете в Индию, вы встретите там довольно много людей, которые каждый на своем уровне следуют ведам. And they follow many rules and regulations, but they are worshippers of demigods. Люди следуют многим правилам, ограничениям, но в основном они поклоняются полубогам. And very rarely you will find Vaishnavas. Вайшнава даже в Индии встретить не так просто. And only then you will realize that this Vaishnavism is really the postgraduate situation. It is not an ordinary thing. И вайшнавизм — это такое высшее образование духовной науки, это не какая-то заурядная вещь. And so we can understand how very merciful Chaitanya Mahaprabhu has been to elevate everybody to this highest platform of Brahmana and Vaishnava. Это показывает, как милостив был Господь Чайтанья Махапрабху, который практически каждого был готов поднять до уровня брахмана и вайшнава. And just to prove this, Prabhupada is mentioning about how Haridas Thakura was already a Vaishnava, and so Chaitanya Mahaprabhu made him an Acharya of the holy name. В подтверждение этого Шрила Прабхупада приводит пример Харидаса Такура, который
был вайшнавом и которого Господь Чайтанья сделал ачарьей святого имени. even though he was born in a Muslim family. Несмотря на то, что Харидас родился в мусульманской семье. So actually once what happened when Advaita Acharya, he was performing Shraddh ceremony in his house. С этим связана такая история. Однажды Адвайта Ачарья проводил у себя дома церемонию Шрадхи, поминальную церемонию по умершему отцу. And he had invited all the Brahmanas in the village. На эту церемонию он пригласил всех брахманов из своей деревни. Because in the Shraddh ceremony, only after feeding the Brahmanas, after you perform the ceremony, the ritual, then you're supposed to feed the Brahmanas. And it is considered that the Lord eats through the Brahmana's mouth. Дело в том, что кормление брахманов является частью церемонии Шрадхи. Считается, что Господь вкушает устами брахманов, когда эта церемония становится завершенной. So Advaita Acharya gave that first you have to be, feed the first Brahmana who is the purest, and he fed, Haridas Thakura. He gave that respect or honor to Haridas Thakura. И в ходе этой церемонии первым нужно накормить самого достойного, самого чистого брахмана. Адвайта Ачарья, он избрал таковым Харидас Такур и накормил его. So you can imagine how the Brahmanas felt very bad that they were being insulted. И другие брахманы почувствовали себя оскорбленными. And some of them just got up and started leaving. Некоторые прям поднялись и разгневанные ушли. So then Advaita Acharya brought the arani wood, which, if you rub the wood with mantras, then the fire will come out of the wood. И тогда Адвайта Ачарья принес 2 деревяшки арани, которыми зажигают жертвенный огонь. Если их тереть вместе и читать необходимые мантры, то должен загореться огонь. So he told the Brahmanas, which of you can light bring the fire out of this wood? И он обратился к оставшимся брахманам с такими словами: кто из вас сможет зажечь священный огонь этими 2 деревяшками? And so all of them tried and nobody could do it. Они попробовали, но ни у кого не получилось. And when he gave to Haridas Thakura, simply by chanting Hare Krishna mantra, the fire came out of the wood. И тогда он передал эти 2 деревяшки Харидас Такуру. Тот просто произнес мантру Хари Кришна, и деревяшки оказались объяты пламенем. So then the Brahmanas understood the power of Haridas Thakura. И тогда брахманы поняли могущество Харидас Такура. So Prabhupada is mentioning how in the beginning everyone is a very crude person, very gross. Шрила Прабхупада объясняет, что в начале пути у человека есть очень такие грубые недостатки. And the Varnashrama Dharma is there for taking such a crude person to make him gradually elevated to the position of a Vaishnava. Так как говорит, неотесанный человек вначале, и постепенно система Варнашрама поднимает его до высокого уровня. Actually, this is the duty of all the Brahmanas and Vaishnavas, especially Brahmana Vaishnavas or Vaishnava Brahmanas, to actually educate the whole society and elevate them. Поэтому обязанности брахманов вайшнавов входят давать духовное знание обществу, возвышать людей. And in fact, Ramanujacharya, who appeared 1,000 years before, and he did this. He went to all kinds of people and elevated them to becoming Vaishnavas. Этим же в свое время занимался Рамануджачарья, который приходил примерно 1000 лет тому назад. Он обращал самых разных людей вайшнавов. But gradually, the Brahmanas became more mundane, and instead of serving society, they started enjoying all the respect and privileges. Но постепенно брахманы осквернялись, и вместо того, чтобы служить обществу, они приучились наслаждаться какими-то привилегиями и преимуществами.
And so Vaishnavas also became less because they thought you have to be born a Vaishnava, otherwise you can't become a Vaishnava. И постепенно с годами вайшнавов тоже становилось все меньше, и стала появляться концепция, что нужно родиться вайшнавом, то есть быть вайшнавом по рождению. Okay, so that's why we have to really understand the great mercy of Chaitanya Mahaprabhu for giving us this method by which we can all be elevated to Vaishnavism, even though we can't Поэтому learn Vedas. мы должны очень ценить милость Господа Чайтаньи Махапрабху, который, несмотря на то, что мы на самом деле не способны изучать Веды, дал нам возможность достичь очень высокого духовного уровня. And for Srila Prabhupada to give us all the essence of the Vedas so that everybody can be, really educated in all these things and their consciousness can be elevated. И мы должны быть благодарны Шриле Прабхупаде, который в своих книгах дал саму суть Вед в очень краткой форме, чтобы мы сами могли изучать это знание и давать его другим. And we see how Sukadeva Goswami also, he was born and then he just left. He didn't even undergo any purificatory ceremonies. Если говорить о самом Шукадеве Госвами, то он после появления на свет взял и ушел, сказать, он не проходил никаких очистительных обрядов. We know that Sukadeva Goswami, he stayed in his mother's womb for 12 years. Известно, что Шукадев Госвами пребывал в чреве матери 12 лет. Vyasadeva's son. And so he did not want to come out because he thought he will fall into Maya. He was very afraid. He didn't want to come out. Шукадев Госвами, это сын Вьясадева, он не хотел рождаться, потому что боялся, что попадет под влияние Майи. And you can imagine how the parents must have felt. For 12 years, they were waiting for the son to be born. Представьте, что чувствовали его родители, которые 12 лет дожидались рождения сына. And then so they went to Lord Krishna. В какой-то момент они обратились к Господу Кришне. And Krishna came and spoke to him while he was in the womb. И Кришна сам пришел туда и обратился к Шукадеве, который находился в это время в чреве своей матери. He said, I am here. I will make sure that you don't fall into Maya, so you come out. Кришна сказал, не волнуйся, я здесь, я прослежу, чтобы ты не попал в Майю, поэтому давай, рождайся. So when he was born only, he was self-realized. But of course, he was following, he didn't know Vaishnavism yet. He didn't know Srimad Bhagavatam. Шукадев Госвами уже на момент появления на свет был полностью осознавший себя душой, но с вайшнавизмом и с Сримад Бхагаватом он не был пока знаком. So when he was born, immediately he left home saying that I don't want to be in Maya. И как только он появился на свет, он тут же ушел из дома, сказав, что я не хочу быть в Майе. But then Vyasadeva called him back and spoke the Srimad Bhagavatam to him. Но потом Вьясадева его уговорил вернуться и рассказал ему Шримад Бхагаватам. And then he left after becoming a Vaishnava. Став вайшнавом, Шукадев Госвами ушел, на этот раз уже окончательно. But he didn't undergo any of the other purificatory ceremonies. Но так или иначе никаких формальных очистительных церемоний он не проходил. Because it was not required for him. Потому что для него это не нужно было. Yeah, any questions or comments? Есть ли вопросы или комментарии? Шукадев Госвами, когда он был осознав себя душой, почему он вайшнавом как бы еще не был? Why Shukadeva Goswami wasn't a Vaishnava? No, he is a Vaishnava. But when he appeared, it seemed like, he was a monist because he was saying, Maya, Maya, I don't want to be born. So he was behaving like a monist. Ну, на самом деле был вайшнавом. Просто когда он появился на свет, он все говорил, Майя, Майя, не хочу в Майю. Он выглядел как монист.
Actually, he is an avatar of Sukha is the parrot in Krishna Lila. He is a liberated soul. На самом деле он освобожденная душа, он аватара Шуки, попугая, участника Кришналилы. But I mean, he just appeared like that. So just just for Leela. Это просто лила, ради лилы вот он играл такую роль. А вот говорили, что Шукадева, он как-то смог позвать обратно Шукадеву Госвами. В Шримад-Бхагаватам встречал где-то, слышал очень красивую историю. Может быть, вы расскажете. I've heard that there's a whole story. Как он обратно его позвал, история? Да, когда он родился. What's? I've heard that there's a whole story how Vyasadeva was calling Shukadeva back. Maybe you can tell the story. He was calling because he was feeling great separation, and he was running after him. Он буквально, Вьясадева буквально бежал за своим сыном Шукадевой, просил его вернуться, потому что он испытывал непереносимую разлуку с ним. But that other story is about how Sukadeva Goswami was so liberated that he was not at all conscious. He used to walk, he was a young boy of 16, and he would walk around naked and nobody felt shy looking at him. И смысл этой истории в том, что Шукадева Госвами был уже освобожденной душой, ему было около 16 лет, и он шел, куда глаза глядели, без одежды, и никто даже не смущался, когда видел его. Is that the story you want to know? Эту историю хотите услышать? Наверное, нет. Ну ладно, может быть, тогда другой рассказ. Probably not, but maybe sometime later. Okay. Yeah. So that's what I mean. I don't know. I mean, he brought him back and he taught him the Srimad Bhagavatam. That's all I know about Vyasadeva. Я не знаю вот эту историю, которую вы хотите услышать. Известно лишь то, что Вьясадева ему удалось вернуть Шукадеву домой, и он поведал ему Шримад Бхагаватам. Have you heard some other story? А вы какую-то еще знаете историю? Прабху рассказывал, что когда Шукадева Госвами ушел, то Вьясадева очень переживал и подумал, как его вернуть. Он предложил своим ученикам пойти в лес как-то и сказал, что и дал ему, по-моему, выучить 3 стиха из Шримад Бхагаватам. И сказал, что когда он будет прекрасно, первый стих произнести. А кто рассказывал историю? Вас плохо очень слышно, я прям отрывки слов слышу пока. У вас тоже не очень хорошо. Вы сказали, кто рассказал эту историю? Гвардхан Прабху. Ну ладно, может быть, я говорю, раз расскажу. Гвардхан Прабhu was telling this story. He said that when Shukadeva Goswami went to the forest, Vyasadeva sent his disciples to return his son, and he gave them 3 shlokas. They were supposed to recite those shlokas to make Shukadeva Goswami come back. Mm-hmm. Okay, I don't know about that. Ну, я такую историю не знаю. It's not mentioned in the Srimad Bhagavatam. He must have got it from somewhere else, and I don't know. По крайней мере, в Бхагаватам ее нет, он видит вот других источников. Спасибо. Ладно. So, okay, thank you. Okay, so we can see how young children were sent to the Gurukul, and they had to learn the Vedas. В те времена маленьких мальчиков отправляли в Гурукулу, где они изучали Веды. And in the same way, we can elevate our children in society by at least teaching them shlokas from the Gita and Srimad Bhagavatam. Логичным образом мы можем тоже
как-то давать духовное образование своим детям, устроив так, чтобы они разучивали шлоки из Гиты и Шримад Бхагаватам. So, I mean, that really has a very great effect on the children's consciousness. Это оказывает очень положительное влияние на сознание ребенка. Actually, in the Sunday programs, when you have the feast, I mean, when the many people come for the program, at that time you can have a separate program for children where you teach them these shlokas. Можно это делать на воскресных программах, когда вот взрослые, так сказать, отдельно собираются, детей собирать отдельно и разучивать шлоки с ними. And the children can come and recite in front of the parents and other audience, and everyone will be very inspired to learn then. А потом дети, когда разучат, они могут уже перед взрослыми выступать со шлоками, и все будут в полном восторге. Are you already doing that? Вы уже делаете это? Кто-нибудь практикует такое? У нас вообще непреданные занимаются, кто с детьми, они помогают им учить шлоки. Они выступают на воскресных программах. In charge of child education in our community, I think they are doing this. Также в Вайшнавской школе вот у нас уже практикуют преданные, проводят эти вот. Они нестабильны. But it's not going on a regular basis. Devotees are practicing that. Okay, because for many children, they can be taught. Whoever's coming for the to the temple, their children. If you have, then more children may come, and because now it's gaining popularity in Europe, children in the schools are learning these shlokas. Сейчас даже в Европе это настолько популярно, что даже в Европе дети разучивают шлоки в школах, поэтому это можно использовать. Будут приходить гости на программу, и их детей можно тоже учить шлокам. If you teach some children, and then by seeing the children recite, people become very impressed. Можно, нескольких детей хотя бы обучить, потом другие будут видеть. Это так очень впечатляюще действует. Just like you have Bharatanatyam dances, classical dances from India, and then people become inspired and very, inspired by our Krishna consciousness. Like that, children chanting the slokas will be a great source of also, people attracted to Krishna consciousness. Как вот, например, некоторые родители детей отдают девочек, чтобы они танцу Бхаратанатьям обучались, и потом на программах дети выступают, и всем очень нравится, все впечатляются, это привлекает людей к сознанию Кришны. Точно так же вот это искусство декламирования шлок тоже можно задействовать логичным образом. Yes, what do you think? Что вы скажете на это? Если уж Шукадев Госвами вернулся домой, то, наверное, все другие люди тоже заинтересуются, если дети будут декламировать шлоки. If even Shukadeva Goswami returned home by listening to shlokas, what to say of other people, it seems that they will also get attracted by reciting of shlokas. Mm-hmm. Yeah, please promote, because then the children, they will become Krishna conscious much faster, and it will, they will become attracted to Krishna consciousness when they become youth also. Пожалуйста, попробуйте это развивать, потому что тогда дети будут привлекаться сознанием Кришны, и подростки тоже. Okay, we'll go to text 3. Переходим к тексту 3. Yahasvanubhavam akila shruti saramekam adhyatma deepam atitirshatam tamo andam samsarinam karunayaha purana guhyam tam vyasasunam upayami gurum muninam. Текст 3. В глубоком почтении я склоняюсь перед ним, Шукой, духовным учителем всех мудрецов, сыном Вьясадевы. Из великого страдания к вульгарным материалистам
пытающимся выбраться из темнейших областей материального бытия, он поведал это сокровеннейшее дополнение к сливкам ведического знания, усвоив его на собственном опыте. Комментарий. В этой молитве Шрила Сута Госвами фактически подводит итог введению к Шримад Бхагаватам. Шримад Бхагаватам — естественный комментарий, дополняющий Веданта Сутры. Вьясадева составил Веданта Сутры или Брахма Сутры для того, чтобы изложить сливки ведического знания. Шримад Бхагаватам — естественный комментарий к ним. Шрила Шукадева Госвами был знатоком Веданта Сутры, в совершенстве постигшим ее, и это означает, что он постиг и Шримад Бхагаватам, комментарий к ней. И он был первым, кто поведал это сокровенное знание, чтобы явить свою безграничную милость сбитым с толку материалистам, желающим преодолеть неведение. Бессмысленно доказывать, что материалист может быть счастлив. Ни одно материалистическое существо, будь то великий Брахма или крошечный муравей, не может быть счастливо. Каждый рассчитывает достичь вечного счастья, но законы материальной природы рушат все наши планы, поэтому материальный мир называют темнейшей областью в творении Бога. И все же несчастные материалисты могут выбраться из нее, стоит им только захотеть. Но, к сожалению, они так глупы, что у них не возникает подобного желания. Поэтому их сравнивают с верблюдом, который с наслаждением жует колючие ветки, так как ему нравится вкус колючек, смешанных с кровью. Он не понимает, что это его собственная кровь, и колючки ранят его язык. Точно так же материалисту собственная кровь кажется сладкой, как мед. И хотя все то, что он создает в материальном мире, постоянно доставляет ему одни неприятности, он не желает покончить с этим. Таких материалистов называют карми. Из сотен тысяч карми лишь единицы могут присытиться материальной деятельностью и захотеть выбраться из этого лабиринта. Таких разумных людей называют гьяни, и Веданта Сутра предназначен для них. Но Шрила Вьясадева был воплощением Верховного Господа и предвидел, что недобросовестные люди будут неправильно использовать Веданта Сутру, поэтому он сам составил дополнение к ней в виде Бхагавата Пураны. Здесь ясно говорится, что Бхагаватам является первоначальным комментарием к Брахма Сутрам. Шрила Вьясадева преподал Бхагаватам своему сыну, Шриле Шукадеве Госвами, который уже достиг освобождения, находился на трансцендентном уровне. Шрила Шукадева вначале постиг Бхагаватам сам, а затем объяснил его. С милостью Шрила Шукадевы Бхагавата Веданта Сутра доступна всем искренним душам, которые хотят вырваться из материального мира. Шримад Бхагаватам — это непревзойденный комментарий к Веданта Судре. Шрипада Шанкарачарья умышленно не касался его, так как знал, что ему будет трудно соперничать с этим естественным комментарием. Он написал свою Шарирака Бхашью, а его так называемые последователи отвергли Бхагаватам как якобы новое сочинение. Такая пропаганда школы Майявады, направленная против Бхагаватам, не должна сбивать нас с толку. Начинающий изучать Шримад Бхагаватам из этой вводной шлоки должен понять, что это единственное трансцендентное произведение, предназначенное для парамахамс, людей, полностью свободных от материальной болезни, которая называется злобой. В Майяваде завидуют личности Бога, хотя Шрипада Шанкарачарья признал, что Нараяна, личность Бога, находится выше материального творения. Бхагаватам недоступен пониманию завистливых Майяваде, но те, кто действительно стремится вырваться из материального мира, могут найти в нем свое прибежище, ибо Бхагаватам поведан Шрилой Шукадевой Госвами, освобожденной душой. Это трансцендентный факел, благодаря которому можно в совершенстве видеть трансцендентную абсолютную истину, узнаваемую как Браман, Параматма и Бхагаван. Why is Srimad Bhagavatam considered to be the cream of Vedic knowledge? Because it is has the essence of all the Vedas. Почему Шримад Бхагаватам называют сливками всего ведического знания? Потому что он содержит в себе суть всех вед. Sorry, the Vedanta Sutras contain the essence of all the Vedas. Точнее, Веданта Сутра содержит суть всех вед. And this Srimad Bhagavatam is, supplementing that, the Vedanta Sutra. It's a commentary on the Vedanta Sutra. Шримад Бхагаватам дополняет Веданта Сутру, является естественным комментарием к ней. So it is the cream of the cream. So it's the topmost. Таким образом, Бхагаватам — это сливки со сливок, то есть это самое-самое высшее знание. And here, and Sukadeva Goswami has recited it just because he knows that if people read Srimad Bhagavatam, then
they will come out of all this, all the problems of material life. И Шукадев Госвами пересказал Шримад Бхагаватам, зная, что это поможет людям избавиться от всех проблем жизни. But then Prabhupada is saying that materialistic people mostly, they hoping against hope that they will be happy in this material world. Шрила Прабхупада отмечает здесь, что материалист надеется обрести счастье в этом мире. Even Lord Brahma, from Lord Brahma, right down to an ant, everybody, if they think, material life will make them happy, they are mistaken. Все хотят счастья, будь то великий Брахма или крошечный муравей, но если они питают какие-то иллюзии относительно того, что в материальной жизни можно обрести счастье, на самом деле они заблуждаются. The very fact that the karma is always there, acting on us anytime, anything can happen. We may make a mistake, and then we have to suffer for our karma. Законы кармы действуют неумолимо, в любой момент может прийти расплата за какие-то наши прегрешения. We know how Indradeva became a pig. Есть история о том, как Индрадева стал свиньей. So in this way, but people, if the materialistic people, if they just desire to get out of the suffering, then they can be this thing. They can come out. Но если материалистичный человек захочет освободиться от этих страданий, он может это сделать. But Prabhupada is comparing them to camels who are chewing the thorns, and they think that the blood coming out of their mouth, which is tasty to them, is actually the taste of the thorns. Шрила Прабхупада здесь приводит пример верблюда, который жует колючки, эти колючки ранят язык верблюда, из него начинает идти кровь, и верблюду нравится вот этот солоноватый вкус крови, он думает, что это вкус колючек такой. So, and we have in the Shastras many ways in which somehow to give people some spiritual sukriti, all materialistic people. И, sorry, could you please paraphrase In that? the scriptures have got many methods by which somehow to give some spiritual credit to all such materialistic people. В священных писаниях описаны разные методы, с помощью которых даже материалистичный человек может получить большое духовное благо. And this Damodar month is one such thing. И один из таких методов – это поклонение Господу в месяц Дамодара. Because anyone who just offers a lamp to Damodara in this month is guaranteed to go back to Godhead. Говорится, что любой, кто в месяц Дамодара предложит светильник Господу Дамодаре, гарантированно вернется домой к Богу. Somehow they will come across, a devotional service. Whenever that, how long it takes, we don't know. But definitely they are guaranteed that they'll go back to Godhead. So you can imagine how important this month is. Сколько у них эта жизнь займет, неизвестно, но так или иначе они рано или поздно встанут на путь преданного служения. Поэтому представьте, насколько большое благо дает этот месяц Дамодара. To ask them to chant Hare Krishna, very few agree to do that. But everyone agrees to offer a lamp to Damodar. Если просить людей повторить мантру Харе Кришна, очень многие отказываются. Но если предложить светильник Дамодаре, то не отказывается никто. And that's why now it is spreading more and more all over the world. People are taking these lamps and Damodara on the streets and asking people to offer lamps. Поэтому эта программа сейчас распространяется по всему миру. Преданные выходят на улицу с Дамодарой, светильниками, предлагают людям поднести светильник Дамодаре, и люди с удовольствием соглашаются. In London, what they do is they light a lamp, make a wish and light a lamp. They have a caption there to attract even Westerners. В Лондоне у преданных такая программа. Они
так ее рекламируют. Загадайте желание и зажгите светильник. And it's because it's something like Christianity also, because Christians go to the churches and they light candles for fulfillment of their prayers. И людям это понятно, потому что в христианских странах это принято. Люди с какими-то желаниями приходят в церковь и ставят свечку, зажигают свечку. So all the people, I mean, anyone from whichever country or they may be, they're all attracted to offer lamp to Damodar. Поэтому в совершенно разных странах разные люди, все реагируют одинаково, всем очень нравится предлагать светильники Дамодаре. And they feel so happy doing it. И предложив светильник, человек чувствует особое счастье. And His Holiness Jayaptak Swami said that you can sing Damodara Ashtakam, otherwise even Hare Krishna mantra you can sing when they are offering. И когда они предлагают светильник, Шрила Джайапtak Свами Махарадж говорил, что можно петь Дамодараштаку или даже мантру Харе Кришна. And then after that, of course, we can give them the card and ask them to also continue chanting at home. Потом можно им дать карточку с мантрой, просить их дома ее повторять. We can tell them the pastime of Damodar and tell them that every day you can offer candle to Damodar this Можно month. рассказать им Дамодара Лилу и сказать, в этот месяц можете каждый день подносить Дамодаре свечку. And we can't even imagine how much spiritual credit these people are getting. Мы даже не представляем себе, какое огромное духовное благо получают люди. So these karmis, they have, and so those who are among all these karmis, those who are a little intelligent and they think this material life is not, that's not the goal of life, and they are called jnanis. Из всех этих карми или людей мирского склада, те, кто достаточно разумные, понимают, что в материальной жизни не светит им ничего хорошего, они называются гьяни. They are fed up of having enjoyed again and again, and they really, they want to see what is the they want the absolute truth. Гьяни уже разочаровались в своих попытках наслаждаться в материальном мире, и они стремятся к абсолютной истине. But then, because of this envy towards the Lord, they're not ready to, accept surrendering to the Lord or worshipping Him. Однако зависть и недоброжелательность Господу не дает им принять Господа и поклоняться Ему. So they are not attracted, especially the Mayavadis, they are not attracted to reading the Srimad Bhagavatam. И таких гьяни, особенно если они майявади, не привлекает чтение Бхагаватам. So Shankaracharya, he made another commentary called Shariraka Bhasya, where he doesn't, it's got a very impersonal interpretation on the Vedanta Sutras. Шанкарачарья написал поэтому собственный комментарий к Веданта Сутре, который называется Шарирака Бхашья, где так специфическим образом ее истолковал. And so that is why Vyasadeva, he knew that, people would misinterpret Vedanta Sutra and give an impersonalist explanation to it. And that's why he personally wrote the Srimad Bhagavatam. Я всегда узнал, что в будущем люди будут неправильно комментировать, неправильно понимать Веданта Сутру, поэтому он сам составил собственный комментарий в виде Шримад Бхагаватам. So that's why actually, if people, even if they are very much attached to material things, it doesn't matter. If they're not feeling so much envy towards Krishna, then we should be very happy with them. Если человек очень привязан к материальному, это на самом деле не так страшно. Главное, чтобы у него не было откровенной враждебности по отношению к Господу. Because we know that it's easier to make a karmi into a devotee, but not a mayavadi or a, impersonalist, to make them Мы devotees. знаем, что проще сделать преданного из кармического человека, чем из майявади. But of course, Chaitanya Mahaprabhu,
chanting Hare Krishna and Prasadam and engaging people in services. That service is the special, gift of Chaitanya Mahaprabhu. Метод Господа Чайтаньи заключался в том, что он пел святое имя, кормил людей просадом и занимал их служением. Вот это вот служение представляет собой особый дар Чайтаньи Махапрабху. Because of this envy towards the Supreme Personality of Godhead, we don't want to serve Him. Зависть по отношению к Верховному Господу, недоброжелательность к Нему не дает людям служить Богу. So the devotees have to engage people in somehow serving Krishna. Поэтому для преданных это целая история, как занять людей в служении Кришне. And in this way, they can burn their envy. They will get so much spiritual credit. Но когда человек все-таки совершает какое-то служение Господу, то его зависть к Богу сгорает в огне этого служения, и человек получает огромное духовное благо. Of course, this offering the lamp is also a seva, a service to the Lord, and so the Lord really feels very much grateful for anyone offering the lamp. И предложение светильника — это как раз вот одна из форм служения Господу, и Господь испытывает благодарность человеку, который поднес ему светильник. And when people actually start offering something to the Lord, some service, then they feel very happy. Когда человек совершает какое-то служение Господу, что-то ему предлагает, а что-то отдает от себя, он чувствует счастье. And so this is a very important way in which we can easily make people advance in Krishna consciousness. И для нас это важный метод, который помогает людям очень быстро прогрессировать в сознании Кришны. And then they will find that chanting is, they are enjoying the chanting, and so they will want to chant more and more. И постепенно такой человек развивает вкус к повторению святого имени и хочет повторять его больше и больше. So devotees have to think how to engage everyone in some service or the other. Поэтому преданные должны все время думать, как бы людей занять каким-нибудь видом служения. How to, speak to them so that they feel like doing it. Как им попроповедовать так, чтобы у них появилось желание служить Господу. And then appreciating them so much so that they feel happy and they want to do more. А когда они сделают служение, их нужно отблагодарить, что они были счастливы, им хотелось еще больше служить. Anyone wants to share their experience? Может быть, кто-то из вас хочет поделиться своим опытом в этой сфере. About engaging people in service. Своим опытом того, как вы помогаете людям совершать преданное служение Господу. Ну вот у нас сейчас Гера Гуранг Прабху активно просит заниматься клубами «Золотой век», где люди, которым интересно вообще, такое целостное развитие, экологически такое равновесное, они приходят на йогу, на кулинарные курсы, и там постепенно тоже заняты служением. Кто-то там, допустим, даже там Лакшми жертвуют, или они изучают, слушают просто лекции, вместе обсуждают. Ну, не обязательно это о Кришне, но все равно, так как это проводят преданные, то они заслуживают благочестия. И тем самым в большинстве своем они потом переходят в бхакти-рикши. For example, Angira Gauranga Prabhu is now actively promoting Golden Age clubs. People join. Mostly there are people who are just interested in self-growth and development, and they attend yoga classes or some philosophic lectures. They engage in some service, maybe donating some money or doing this, doing that, and gradually they become interested, and some of them are joining Bhakti Rikshas later. Okay. That's very nice.
But they are earning money or they are doing it as a service? Это очень хорошо. А на этом деньги зарабатывают или это как служение делается? Ну, в основном все деньги тратятся на то, чтобы заплатить за аренду и на продукты, допустим, или что-то такое. В основном все это служение. Mainly, whatever money they get, they pay off the rent and Like buy that. poga for prasad. So mostly it's being done as service. Хотя Ангир Гуранг Прабху хочет, чтобы со временем, возможно, то есть преданные переходили в профессиональный уровень, как, ну, видимо, это сразу произойдет. Although Angira Gauranga Prabhu's idea that in future devotees could conduct this as professionals and earn money in this way. How? By what? By doing yoga and golden age clubs by okay. No, I'm not talking about the leaders. I'm talking about the people who come. How to engage them, especially in the Bhakti Vrikshas. Нет, речь идет не о ведущих, не о лидерах, а о участниках, о посетителях, как их занять служение, особенно участников Бхакти Врикши. Вот они открывают, помогают, приходят на такие клубы, допустим, в качестве помощников или ну, в храме, у нас храм уже есть, и там приходят на служение. Some of Bhakti Vriksha members are helping to conduct those sessions. Besides, we have a temple and Bhakti Vriksha devotees are doing some services there. Okay. А вы предлагаете обычно всем друг другу в гости ходить? Вот. И, может быть, немножко тоже расскажете об этом способе? You also recommend that devotees visit each other. Maybe you can say a few words about this method. Yeah, that is taking care of each other, having helping one another in times of need. These are also sevas, Vaishnav sevas. Да, когда преданные ходят друг к другу, помогают друг другу в момент нужды, это тоже Vaishnava seva. In fact, Vaishnav seva is the topmost because Chaitanya Mahaprabhu, he told how to advance in Krishna consciousness. He said, chant Hare Krishna and serve Vaishnavas. На самом деле Vaishnava seva это самый такой эффективный метод духовного роста. Когда Господа Чайтанью спросили, какой духовной практикой заниматься надо, он сказал, повторяйте Харе Кришна и служите Вайшнавам. And all levels of Vaishnavas, junior most to ABC to GBC, everybody. Вайшнавы разного уровня, как говорят, от ABC до GBC, то есть от начинающих до самых таких старших вайшнавов. So that's one thing. Yeah, we have to see what are all the different services, and somehow we have to engage them and you know, acknowledge them, make it very attractive, so that a lot of people would come and do it. Идея в том, чтобы сделать преданное служение привлекательным, то есть вовлекать людей в преданное служение, потом благодарить их за это, чтобы у них был энтузиазм служить, чтобы им нравилось. For the very new people, like visitors to the temple, even they can be you know, given some services to do. Даже люди, которые впервые пришли в храм, даже они могут какое-то служение делать. You know, we have this golden temple in Amritsar in India. You've heard of the golden Sikh? The Sikhs have a golden temple. В Индии, в городе Амритсар, есть такой известный золотой храм. Это храм, куда ходят сикхи. And over there, of course, they are not, I mean, what they do is they just give free food to anybody who goes there. Этот храм известен тем, что любого, кто туда пришел, там бесплатно накормят. And lakhs of people visit, not only Sikhs, but all religions go there. И этот храм посещают буквально сотни тысяч человек, причем далеко не только сикхи, но и представители других религий. And anyone who goes there, they are also requested to roll out some chapatis. И человек приходит туда, его, помимо того, что кормят, его просят еще
помогите накатать нам чапати. So even foreign dignitaries, when they come, top people, when they visit Amritsar, they go and sit and roll chapatis. И этот храм иногда посещают разные почетные гости, какие-то западные там большие люди. И это они вместе со всеми сидят на кухне и катают чапати. And then they feel very good because this is all free food being distributed to everyone, and they feel that they are serving humanity. И человек, когда участвует в этом, он такие позитивные эмоции испытывает, потому что это служение человечеству. То есть они катают эти чапати, потом они бесплатно кормят людей. Like this, we can also create some services where all visitors can go and do something for Krishna. Ну, так и мы можем придумать какое-то служение, что все посетители могли послужить Кришне, что-то сделать. What I can think of, one service is like, making ghee wicks or, just wicks. We, get the cotton and we can ask them, make wicks for, the lamps. Ну, что мне приходит в голову, это просить крутить фитильки, то есть давать вату, и люди сидят и фитильки для светильников крутят. I don't know, what else? Maybe, of course, mopping the floor or cleaning something or washing some pans, something like that, pots and pans, like this, different services we should give the visitors. Ну, и такая классика жанра, там попросить помыть пол или помыть посуду, вот этим тоже можно занимать посетителей храмов. Because many people, what they do is they think ISKCON has got very nice, it's the best entertainment. You go there and beautiful aartis and prasadam and, so they come more like in an enjoying mood. У ISKCON такая репутация, что там самая лучшая развлекательная программа. Там арати очень красивые, службы очень красивые. Люди ходят просто как куда-то там на развлекательное мероприятие и наслаждаются. But, it doesn't and then they always try to shirk work. It's very difficult to make even devotees sometimes volunteer for services. И настолько вот это все укоренилось, что даже иногда преданных трудно уговорить вдохновить на какое-то служение волонтерское. But if we have some services for them right from the beginning, then they will understand that, oh, I'm supposed to serve Krishna, not just come to take all the time. Если мы с самого начала духовной жизни приучаем человека делать какое-то служение Кришне, то у него будет правильная концепция. Я пришел сюда не чтобы что-то получать, а чтобы что-то давать. Not that I just go and ask Krishna, give me this, give me that, but I need to also do something for him. Не то, что я хожу к Кришне и прошу Кришну, дай мне то, дай мне это. Я тоже должен что-то для Кришны сделать. Putting a little money is fine, but apart from that, some time and some effort also for the pleasure of Krishna. Дать какую-то денежку, это, конечно, хорошо, но надо иногда какие-то усилия Кришне тоже посвятить, что-то сделать для него. Then I think, their mood can change, because I've seen in the Bhakti Vrikshas, we've had some Mayavadis, and they won't, it took them a long time, almost 1 year for them to become a devotee. И тогда постепенно настроение человека начнет меняться. Я видела, как в Майаваде приходили в Бхакти-рикшу, и долго они, много требовалось времени, чтобы поменяться, может, год где-то это занимало. But the leaders, they just, because the Prabhupada's purport is there, but reading all that, still they would only have an impersonal understanding. Хотя у нас и комментарии Шрилы Прабхупады, все объясняется. И вот хотя они слушали это, все читали, все равно у них было имперсоналистическое понимание. So the devotees, they didn't bother to, argue, but then gave them a lot of services to do. И, несколько таких случаев было. Лидеры группы, они не стали спорить с ними, а просто давали таким преданным, знающим побольше служения. And then after 1 year, they actually became a devotee. И где-то год проходил, и такие люди становились преданными. So then I realized how this valuable it is to render service.
И глядя на это, я поняла, насколько велико могущество преданного служения. both for karmis as well as jnanis. Оно очень действует хорошо и на карме, и на гьяне. We had a devotee, he was not a Mayavadi, he was just an ordinary person. And he said that I was chanting 16 rounds, but now I'm not able to chant. Был у нас один преданный, он не был майвади, просто обычный человек. Он сказал, я одно время читал 16 кругов, но сейчас уже не могу. So he thought he'll do some service for the devotees. И тогда он решил какое-нибудь служение для преданных делать. He served prasadam to all the devotees and he took all their plates and washed them. Он раздавал прасад, и после прасада сам мыл за всеми посуду. And all the devotees were very happy that their plates were being taken and washed. И преданным очень нравилось, что за них посуду моют. And then after 2 weeks, this devotee said, oh, my chanting is so fantastic now. My 16 rounds just goes like anything. I mean, so fast. I'm enjoying it. Прошло 2 недели, и преданный говорит, у меня джапа радикально улучшилось, 16 кругов прям вычитываются мгновенно, я в полном восторге. And then the devotees, they were very surprised. Oh, then they also started, fighting to take plates and wash it. Преданных так это впечатлило, что они уже стали бороться за право самим помыть посуду друг за другом. So that's why, we have to make a list of services and engage everyone, and then they'll advance very fast. Поэтому очень важно составлять список служений и преданным предлагать участвовать, и тогда они будут очень быстро духовно развиваться. Because once their attitude is proper, then very easily they can progress. Если настроение правильное, духовное развитие очень быстро идет. Most of the struggle is with our faulty attitudes of the mind. Основная проблема — это неправильное умонастроение. And then on top of that, we do the other rituals and we think we are very great Vaishnavas. Настроение неправильное, при этом много всяких ритуалов делаем, мы считаем себя великими вайшнавами. Then we become proud and so many other things. Появляется гордыня, другие недостатки. So that's why, okay. Shall we do one more service, one more verse? Small Ну one, or it's что, time? еще один стих прочитаем или пора уже завершать? Да, наверное, в следующий раз. It seems that next time, next verse. Okay. Yes. Спасибо большое. Thank you so much. Hare Krishna. Спасибо. Кришна. Скоро встретимся. Hare Krishna. Shila Gurudev ki jai, Shila Prabhupada. Да.